Проклятие старой дубы. Аня вздыхает. Ну, рассказывай уже, Дима, свою страшилку. Обещал же. Дима улыбается загадочно. Ладно, только без криков потом. История эта про старую дубу. Знаете, ту, что стоит на краю болота, почти у самой дороги. Другие кивают. Свет от костра танцует на их лицах. Дима продолжает, понижая голос. Говорят, в ней живет дух старой ведьмы Агафьи. Она была очень злой, и когда ее сожгли на костре, ну, скажем так, ее дух не смог обрести покой. Он привязан к этой дубе. Лена с интересом. И что же она делает? Пугает прохожих. Дима, хуже. Она забирает воспоминания. Не все сразу, конечно, понемногу. Потом важные даты, события. А в конце человек становится пустым, как выжженная земля. Пауза. Все молчат, внимательно слушая. Сережа смеются нервно. Да ладно, Дима, ты это где вычитал? В каком-нибудь ужастике? Дима, нет, это старая легенда. Мой дед рассказывал. Говорил, что несколько лет назад местный лесник пропал бесследно. Его нашли только через месяц, и он ничего не помнил, абсолютно ничего, даже собственного имени. Только пустой взгляд, звук ветра усиливается, потрескивание костра становится громче. Аня прижимается ближе к Сереже. Страшно. Дима, а потом, через несколько лет, его нашли снова, у подножия старой дубы, мертвого, с пустым, выжженным взглядом. Тишина. Только потрескивание костра нарушает ночную тишину. Лена шепчет. И что, его воспоминания так и не вернулись? Дима, нет, они остались с духом Агафьи, в старой дубе. Дима делает паузу, глядя на всех напряженными глазами. Дима, так что, если будете проходить мимо, старайтесь не смотреть на нее слишком долго, и уж точно не прикасайтесь к ней.